Вентиляция или кондиционер? Что выбрать? Или это одно и то же? Интересный вопрос. Чаще всего задаваемый, наверное. Что выбрать? Конечно, надо выбирать и то, и то. Просто потому, что это разные системы, направленные на достижение разного результата. Вентиляция тебе основная задача какая? Подать нужный объем воздуха для того, чтобы поддерживать определенное качество воздуха. Хорошее, назовем его так, с точки зрения количества углекислого газа. А кондиционер – это все-таки история, которая тебе климат регулирует, уровень температуры. Кто-то может сказать, что вентиляцией же тоже можно поддерживать уровень температуры. Да, косвенно, но не напрямую. Поэтому даже если мы возьмем период использования каждой из этих систем в году в умеренном климате, ну, например, вот Москва, Московская область, там, Ленинградская область, не будем брать там сейчас побережье, да, допустим, Сочи или что-то еще. Вентиляция – это 24/7, 365 дней в году. Кондиционирование – это 3 месяца. Летнее. Да, именно для комфорта.